По поводу войск ОДКБ. Как мы видим из того, того объема войск, которые были введены, это по разным оценкам, там 2500, 3000 максимум, по тому, как их вводили, какие они объекты охраняют, в основном это Алмата и Алматинская область, войска ОДКБ не были введены, например, в Западный Казахстан, где во многом и наиболее сильный протестный потенциал, и где были действительно сильные протесты, то можно вполне уже очевидно говорить о том, что войска ОДКБ в Казахстан вводились с двумя целями. Первая и ключевая из них — это поддержка Токаева, который столкнулся с таким букетом вещей. Первое в этом букете — это массовый социальный бунт, низовой абсолютно, который был связан с тем, что люди в ряде отраслей и мест Казахстана получали очень мало, учитывая, что ВВП Казахстана — это десятки миллиардов долларов. Сверхприбыль действительно шла олигархам и тем компаниям, европейским, международным, которые выкачивали там прибыль вместе с олигархами и чиновниками Казахстана. А люди получали действительно очень мало, 15-20 тысяч сомов на наши деньги за довольно сложных условиях. Да? Хотя это были очень прибыльные предприятия по добыче газа, нефти, металлов, химическое производство. Вот. И вот он первый, чем столкнулся Токаев, низовой социальный бунт, который уже там такие массовые выступления рабочих коллективов шли уже больше года. Второе, уже вполне очевидно, попытка государственного переворота. Не будем говорить, с какой семьей она связана. Ну, всем, по-моему, все очевидно. Это был типичный государственный там переворот, который в данном случае не удался, но именно вот для этого войска ОДКБ были введены. То есть требовалась поддержка внешних сил, в числе, в первую очередь, в лице России, при косвенной поддержке Китая, такой вот словесной, можно сказать, вербальной, о том, что Токаев, да, законный президент, мы его признаем. И третье, с чем столкнулись, это выпущенные, явно не без поддержки силовых структур, банды, террористы, экстремисты, религиозные очень различные группы, на которые пришлось бросить часть сил, и явно силовой аппарат в первых числах января Токаеву в значительной степени не подчинялся. Вот для этого были введены войска ОДКБ по этой просьбе. Поэтому их такое специфическое расположение войск ОДКБ, поэтому на них, на сами войска толком никто не нападал. И уж сейчас, о чем сказал Токаев, попытка госпереворота пресечена, элиты на определенных условиях уже очевидно договорились, и те, кто сегодня слушал его выступление, в принципе, скажем так, баланс этого консенсуса и кто что выторговал, всем специалистам он понятен. Низовые социальные волнения, в принципе, поутихли, просто испугавшись того, что их всех там посадят, да и люди в массе своей, никто не хотел никакую власть там по-серьезному свергать. Все видели, что заработали силовые структуры, произошел ряд странных смертей, многих влиятельных людей поснимали, и войска ОДКБ, скорее всего, будут выведены уже через неделю. Так что, если обобщать, то низовой социальный бунт будет явно решен, то есть снижены цены, вкачаны в социальную сферу Казахстана огромные средства на поддержку учителей, силовиков, многодетных семей и так далее и тому подобное. Будут поддерживаться государственные невыгодные и нерыночные цены на КСМ, там, скорее всего, электричество, какие-то коммунальные услуги. Будут вкачаны огромные деньги в систему по работе с молодежью, обеспечению работы и так далее и тому подобное. Вот. Но в целом ситуация стабилизировалась, что для Кыргызстана самое главное и превосходное, потому что мы не можем терять Казахстан ни как политического союзника, ни как страну главного нашего экономического транзита. Поэтому наши войска, что они выполнили в Казахстане, они поддержали именно тот государственный строй, который там существует, через систему ОДКБ. То есть одно государство, Кыргызстан, показало Казахстану через ОДКБ, что мы как бы в теме, мы в системе,
мы все вместе, и никто именно государство не бросали. Это было важно и России, это было важно и там, Казахстану в чем-то. Понятно, что наши войска ни в чем таком ужасном там не участвовали. И то, что им дали охранять ТЭЦ-2, это, конечно, стратегический объект, но в целом такой довольно спокойный, мягко скажем, объект, который мы там и охраняем. Так что политический кризис, очевидно, заканчивается. Кыргызстан хорошо, что послал войска, точнее, войска, миротворческую военную группу. Он показал, скажем так, логичность проводимой внешней политики, смог отстоять интересы своих граждан, которых мы вытащили, многих вытащили, и сейчас явно вытаскиваем. С учетом того, что Казахстан довольно очень жесткое государство, но Кыргызстан в силу того, что он поддержал Токаева, очевидно, это была одна из причин, почему нам удалось решить и вопросы по нашим гражданам. Вот. Политический кризис в Казахстане, на мой взгляд, в этой фазе закончился, и вот дальнейшее развитие уже будет там в течение года-двух, но это уже будет совсем другой кризис, это будет попытка именно перестройки государства, скорее оно будет станет сильно более социальное, там свои внутренние какие-то вызовы будут, но уже другого плана. На данный момент перебалансировка сил, так называемый транзит, он достиг определенной точки, на мой взгляд, более стабильной. Но это первый опыт ведения войск, миротворческих войск ВДКБ в страну, которая заявила о том, что она подверглась террористическому нападению извне. Раньше попытки привлечь силы ВДКБ для решения внутренних беспорядков в той или иной стране всегда отклонялось руководством ОДКБ. Я говорю про нас непосредственно. Другие приглашали или нет, я не знаю. Не отслеживал эту ситуацию. Ну, нам вот во время событий 2010 года, апрельских или июньских, я уже не помню, июньских событий, вот было такое предложение. Потом, по-моему, даже хотели пригласить какую-то структуру из ОБСЕ. Полицейские консультанты, что ли, что-то такое. Те согласились приехать, но парламент запретил приезжать и провели собственное расследование. Говорить однозначно, я могу что-то сказать. То, что есть факты. Вот, например, вчера было заседание стран-членов ОДКБ, где каждая страна изложила свою позицию и свое видение. Есть некоторые отличия друг от друга, но Касым, президент Казахстана, который пригласил силу ОДКБ, он заявил, что вывод сил ОДКБ завершит в течение 10 дней. И уже, по-моему, таджикский контингент уехал. На очереди киргизский контингент. Но Путин в своем выступлении отметил, что силы ОДКБ будут находиться до тех пор, пока не будет полной стабилизации ситуации. Вот это противоречие есть, и, естественно, конечно, здесь будут толковать. Разные эксперты будут говорить разное, что им ближе. Поэтому я, поскольку не заинтересованное лицо, как ученый говорю, что эти противоречия не порождают различные слухи, домыслы и предположения. В соответствии с мандатом УДКБ после окончания агрессии должен уйти. Но у нас же всегда нормы или соглашения, договора не прописывают детально на все случаи жизни. И всегда возникают какие-то проблемы, которые плюс еще пишут так, что можно двойственно, тройственно толковать одно и то же событие. Вот, например, вопрос агрессии не прописано в этом договоре, а многие начали говорить, что такое агрессия. И начали ссылаться на определение агрессии, данные ООН, международной организации, глобальной организации. Что такое агрессия?
Вот если посмотреть с точки зрения определения ООН, то не совсем есть разное понимание агрессии в странах СНГ, ОДКБ, и в странах и в международном понимании ООН. Поэтому вот такие несостыковки, они порождают разные точки зрения. Если какие-то проблемы возникают, нужно обращаться в Конституционный суд, соответствующий орган. Я думаю, что вообще надо такую практику сделать, если вы сомневаетесь. Но бывают такие оперативные моменты, когда нет времени обращаться куда-то там. За это время можно погибнуть или уничтожить государство. И принимают решения в таком экстренном порядке, который часто противоречит там процедуре, нарушается, перешагивает через определенные нормы. Мы сами трижды делали революцию, поэтому нам это очень хорошо знакомо. И вот один из поводов, почему руководство ДКБ отклонило просьбу Кыргызстану войти и развести враждующие стороны, это было то, что некоторые нормы были написаны недостаточно ясно и для понимания. И поэтому было предложение потом на очередном заседании ДКБ, было предложение уточнить, имеет ли этот блок, военно-политический блок, прийти на помощь той или иной стране в случае внешних угроз в виде там госпереворотов или еще чем-то. Ну, есть разные формы. Ну, сейчас мы исходим из того, что владеем какой информацией. Президент Такаев говорит, что силы безопасности, войска, МВД, КГБ не подчинялись ему. И у него не было другой возможности, кроме как обратиться к ОДКБ. Ну, с точки зрения здравого смысла, на его месте, наверное, может быть, любой бы так поступил. Но, знаете, есть политология, политологи могут рассуждать о чем угодно, историки рассуждают на основании фактов. Историки не обсуждают слухи, домыслы, легенды и сказки. Легенды и сказки, домыслы появляются там, где нет информации. Поэтому нет ни информации, нет комментариев. Политологи могут говорить все, что угодно придет в голову, потому что они рассуждают, исходя из тех правил, тенденций, закономерностей, которые, очевидны. Политологи изучают политический процесс в развитии, в начале, в конце и так далее. Поэтому они имеют такую возможность. Но я не знаю, какие у нас политологи есть профессиональные. Я, например, профессиональный историк. Хочу обратить внимание, как международная общественность реагирует на ввод сил ОДКБ, миротворческих сил. Я хочу подчеркнуть, миротворцы – это контингент, который должен развести воюющие стороны, конфликтующие стороны, и не принимать участие в боевых действиях. В боевых действиях они участвуют только в том случае, если им дан соответствующий мандат в случае самообороны. Если, например, на эти миротворческие войска кто-то нападет с оружием и так далее. Вынуждена оборона. А так ходить по улицам и стрелять по людям у них такого права нет. Ни у ДКБ, ни у других миротворческих сил, которые существуют в мире. Поэтому нашим этим миротворцам сказали, что они будут охранять стратегический объект безопасности. А в акциях по усмирению, противоборству, там принимали участие национальные силы Казахстана. Потому что право на насилие, есть такое право на насилие, никто не имеет, кроме правительства,
той или иной суверенной страны. Никто не имеет права на насилие. Ни незаконные формирования, ни подпольные, ни партизанские отряды. Только государство имеет право на применение насилия. Это если исходить из международных отношений. Поэтому, обычно, когда вот такие вещи происходят, перевороты, там, смута, то там каждый, часто правила нарушаются. И начинается, скажем так, хаос. Поэтому говорить о том, что этого хаоса не было и все было четко разграничено, я не могу. Я не казахстанец, я не знаю, каково состояние тамошних правоохранительных сил, как они исполняли свой долг.